Привет, ребята! С вами канал Тёма ТВ. Наша любимая свинка Пеппа принесла нам вот такой замечательный набор Play-Doh. Называется он Мини. На обложке мы видим Мини Маус из диснеевского мультика. Мы видим, что здесь можно слепить очень много различных бантиков. Давайте поскорее откроем и посмотрим, что мы можем сделать. Let's open the box and see what we can do here. Here we have 2 cans of Play-Doh. У нас в набор входят 2 баночки Play-Doh, Light Purple, светло-фиолетовый, and Pink, и розовый, с вкраплениями другого пластилина. A knife, ножик, с формочкой для бантика, with a bow mold. A bow mold, формочка для бантика, это большой бантик. Another bow mold, еще одна формочка для бантика. It's a bigger one. Она больше, чем предыдущие бантики. A stamper. Вот такая печать, на которой тоже 2 бантика. Один бантик в горошек, а другой в полосочку. And one extruder. И один шприц. Let's start molding. Давайте начнем лепить. Сначала сделаем большой бантик. Here it is. У нас получилось. И украсим его белыми шариками. У нас получится бантик в горошек. Polka dot. Here it is. Наш бантик готов. It looks like a butterfly. Похож на бабочку. Теперь давайте сделаем маленький бантик. Let's make a small bow. We're gonna use this stamper. Будем использовать эту печать. Press it really hard. Сильно-сильно нажмем. And our bow is ready. Наш бантик готов. Now we can decorate it. А теперь можем украсить. Вот такой у нас получился симпатичный бантик. Polka dot bow.
давайте сделаем средний бантик. It's really beautiful. Он действительно красивый. А теперь давайте сделаем вот этот полосатый бантик. Сделаем полосочки. Вот такой у нас получился полосатый бантик. Striped bow. А теперь давайте слепим саму мини. Here she is. А вот и она. Hi, I'm Minnie. Привет, я Мини. Let's make a beautiful bow for her. У нас есть маленький бантик на ножике. She looks beautiful. Она очень красивая. Thanks guys for watching my videos. Stay tuned for a lot more right here on Toma TV. Спасибо, ребята, что смотрите наши видео. Оставайтесь с нами. Будет очень много интересного. Bye. Пока.